Добрый вечер и добро пожаловать в царство сна, где можно просто слушать волшебные сказки перед сном, просто быть и засыпать легко. Если вам это близко, ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал, и мы начинаем. Я желаю вам приятного прослушивания и крепких, сладких снов. Ассирийская сказка «Проученный скряга». Жил однажды очень богатый купец. У него было много имущества, много денег и большие стада. Но он был невероятно скуп. Если надо было израсходовать один шай, то ему казалось, что вместе с этой медной монеткой у него вынимают сердце. У купца не было ни сыновей, ни дочерей. Его жена была бездетна. Но он все копил и копил, неведомо для кого. И вот случилось, что жена его забеременела. И сказала она однажды своему мужу: «Я совсем потеряла аппетит, ничего не могу взять в рот. Но сейчас мне захотелось кебаб. Пошли слугу в стадо за ягненком и прикажи приготовить кебаб». Муж ответил: «Ты верно рехнулась? Я не могу из-за твоей прихоти лишиться ягненка». Жена сказала: «Муж мой, почему ты так скуп? Бог вернет тебе сторицей из-за этого ягненка. Всего у нас вдоволь, а детей нет. Может быть, Бог дарует тебе сына». Муж ей ответил: «Если бы ты даже умирала, и то я не стал бы ради тебя резать ягненка». «Не скупись», — сказала жена, — «прошу тебя, ведь не для себя же я стараюсь, а для ребенка, который должен родиться у нас». «Зачем ты мне рассказываешь сказки?» — ответил муж. «А разве я сам не мечтал о том, чтобы ты родила мне сына? И все же я не стану резать для тебя ягненка». «В таком случае, ради Бога, сходи на базар и купи мне кусок печенки. Я поем ее, и, может быть, твой сын не зачахнет в моем чреве, ибо я совсем потеряла аппетит». Короче говоря, муж отправился на базар за печенкой. Он подошел к мяснику и осведомился о ценах. Мясник сказал, что печенка стоит 4 шая. Но, зная невероятную скупость этого человека, он добавил: «Если пойдешь на Нижний базар, то там, пожалуй, ты купишь печенку за 3 шая». Купец подумал: если я уже вышел из дому и побывал на базаре, зачем мне терять 1 шай? Спущусь на Нижний базар и куплю печенку за 3 шая. Короче говоря, он отправился на Нижний базар и спросил у мясника: «Сколько хочешь за печенку?» «3 шая». «Это дорого». Мясник ответил: «На большом базаре печенку продают
за 2 шая. Купец начал раздумывать и сказал сам себе: «Я уже столько времени потратил зря. Пойду-ка я на большой базар и куплю печенку за 2 шая». Короче говоря, он пошел на большой базар и стал торговаться. Когда мясник сказал, что печенка стоит 2 шая, он воскликнул: «Это очень дорого». Мясник ответил: «Если хочешь купить подешевле, то иди в пригород. Там продают печенку за 1 шай». Купец почесал затылок, вздохнул и подумал: «Я уже столько был в пути, так что не пожалею сил, пойду в пригород и куплю печенку за 1 шай». Короче говоря, он отправился в пригород и скоро увидел мясников. «Сколько стоит печенка?» — спросил он. «1 шай». «Это очень дорого». Мясник сказал: «Сходи в такую-то деревню, там тебе дадут печенку даром». Купец снова призадумался и сказал себе мысленно: «Теперь, когда я проделал такой большой путь и нахожусь вдали от дома, почему бы мне не побывать еще и в этой деревне?» Короче говоря, он отправился в эту деревню. Был уже вечер, когда наш купец попал на базар. И сказал ему мясник: «Мы торгуем только мясом, а печенку даем даром. Бери сколько хочешь». «Замечательно!» — обрадовался купец. Но в эту минуту он заметил, что уже стемнело. «Переночую здесь, а рано утром возьму несколько печенок и отправлюсь домой», — подумал купец. Короче говоря, он постучался в одну из дверей. Ему открыли слуги. Они увидели прилично одетого человека. «Кто ты такой?» — спросили слуги. «Я путник», — ответил он, — «и провел бы эту ночь в вашем доме, если бы вы мне разрешили». Слуги пошли к жене хозяина. Самого хозяина не было дома, и сказали ей: «У дверей стоит прилично одетый человек и просит разрешения переночевать». Женщина ответила: «Скажите ему, пусть войдет». Слуги открыли дверь, купец вошел и поздоровался. «Добро пожаловать», — сказала женщина. Скоро пришел ее муж, молодой, цветущий человек. Он тоже приветствовал гостя, и они долго обменивались любезностями. А в это время жена купца смотрела на дорогу и думала: «Уж день миновал, а он все не идет. Сколько времени надо провести на базаре, чтобы купить кусок печенки?» Хозяин дома присел и тихо сказал жене по-турецки: «Сначала поужинаем, а потом будем избивать, или наоборот?» Женщина ответила тоже по-турецки: «У нас гость, он, наверное, голоден, так как совершил большой путь. Давай сначала поедим, а уж потом будем избивать». Купец понимал по-турецки
И когда он услышал этот разговор, задрожал всем телом. «О горе мне! Эти люди, видно, задумали ночью меня убить», — подумал он. «Распорядись, чтобы подали еду», — сказал хозяин дома. Женщина поднялась и вскоре вместе со слугами принесла такие изысканные блюда, какие подают лишь царям. «Иди, пожалуйста, к столу, раздели с нами вечернюю трапезу», — обратились к гостю хозяин и его жена. Купец был голоден, как волк, но от страха у него сжималось горло, и он не в состоянии был проглотить даже кусочка. Хозяева настойчиво упрашивали его, а он отказывался. Короче говоря, купец так и не сел за стол. Убедившись, что гость ничего не будет есть, хозяин сказал жене: «Приготовь постель, чтобы наш дорогой гость мог хорошо поспать. Он, наверное, устал с дороги». Женщина встала и разложила пушистое одеяло, мягкие матрасы и шелковые подушки. Купец улегся, но страх за свою жизнь мешал ему уснуть. Он даже не разделся и, лежа в постели, прислушивался к тому, что происходит в соседней комнате. А потом не утерпел, на цыпочках подошел к двери и заглянул в замочную скважину. И что же он увидел? Супруги притащили на веревке из задней комнаты чучело человека и бросили его на пол. Затем они вооружились палками и стали избивать чучело и плевать ему в лицо. Потом муж потащил чучело на прежнее место. Когда купец увидел это, он был крайне удивлен. «Завтра обязательно разузнаю, что здесь происходит», — решил он и вернулся на свое ложе. Утром, когда хозяева проснулись, гость был уже на ногах. К завтраку подали чай и кофе, и хозяева настойчиво упрашивали его разделить с ними трапезу. «Ешь, пожалуйста», — говорили они, — «ты ведь давно ничего не ел». Путник ответил: «Я ни к чему не притронусь, пока вы не ответите мне на мой вопрос. Что здесь происходило вчера вечером, когда я ушел спать? Разъясните мне, и тогда я буду есть ваш хлеб». Они ему сказали: «Садись за стол, сейчас мы ответим на твой вопрос». «Нет, сначала вы мне расскажите, а уж потом я сяду за стол». «Клянусь, что обо всем тебе расскажу», — сказал хозяин. «Ешь и пей, а затем ты услышишь одну любопытную историю». Короче говоря, они ели и пили, а потом хозяин дома сказал своему гостю: «Ты видел чучело человека, которое мы избивали и которому плевали в лицо? Сначала мы поужинали, а потом его избивали. Иногда же мы делаем наоборот. Сначала избиваем, а потом садимся ужинать. Такой уж заведен у нас обычай, и мы от него не отступаем». «Знай же, — продолжал гостеприимный хозяин, — что человек,
чучело которого валяется в соседней комнате, был очень богат, имел много коз, овец и лошадей. Но он был неимоверно скуп и мучил эту женщину, когда она была его женой. Если ему приходилось тратить 1 шай, этому скряге казалось, что вместе с медной монеткой у него забирают сердце. Все имущество и все богатства, которые сейчас находятся у нас в руках, когда-то принадлежали ему. Но он сам ими не пользовался и терзал всех окружающих. Наконец, этот человек умер, продолжал хозяин свой рассказ. Я женился на вдове и получил все его имущество и все его богатства. Все перешло в мои руки. Сейчас мы пьем, едим и наслаждаемся жизнью. Но в сердце моей жены еще живут воспоминания о тех страданиях и обидах, которые она терпела из-за его скупости. И мы сделали чучело по его образцу и подобию, и каждый день бьем его и плюем ему в лицо. Когда купец услышал эту историю, он призадумался и сказал себе: «О, горе мне! Когда я умру, и со мной, должно быть, будут так обращаться». Он встал и сказал хозяину: «Дай мне в долг 100 туманов, я тебе их скоро верну». Хозяин вынул 100 туманов и дал путнику. Тот взял деньги и пошел на базар. Здесь продавали рис, изюм, сливы, и он купил несколько тюков. И все, что видел, он покупал в больших количествах. Затем он нанял носильщиков и сказал им: «Несите эти тюки ко мне домой». 15 носильщиков несли продукты, которые он закупил. Носильщики постучались в дверь его дома, и жена вышла им навстречу. Она увидела 15 дюжих молодцов, изнемогающих под тяжестью груза. «Открой двери, женщина», — сказали носильщики. «Мы сейчас внесем все эти тюки к тебе в дом». Она ответила: «Вы, видно, ошиблись адресом. Эти тюки не наши. Узнайте, чьи они, и несите туда». Носильщики ответили: «Неужели ты думаешь, что мы не знаем хозяина этого дома? Мы его хорошо знаем. Тюки эти твои». Женщина сказала: «Вы совсем с ума сошли? Что за безголовые люди?» Носильщики ответили: «О, женщина, клянемся, что именно хозяин этого дома купил все тюки, нанял нас и показал нам дорогу. Скоро он сам придет сюда». Женщина сказала: «Не рассказывайте мне сказки. Если бы вы знали, сколько часов он потратил, чтобы купить для меня кусок печенки, вы бы так не говорили. Он ушел на базар вчера утром и до сих пор еще не вернулся. Как же он мог вместо печенки накупить столько всяких продуктов? Короче говоря, тот мужчина, который вас нанял, не мой муж». Она уговаривала их уйти, а они не слушались ее. Пока шел спор,
явился сам купец. Увидев носильщиков, стоящих у дверей дома возле тюков, он спросил: «Почему вы не вносите их домой?» Они ответили: «Твоя жена не разрешает». Купец вошел в дом и спросил жену: «Почему ты не разрешаешь носильщикам внести в дом съестные припасы, которые я купил?» Жена сказала: «Муж мой, что это значит? Ты, который так скуп, что потратил целый день на покупку куска печенки, вдруг так расщедрился? Не иначе, как солнце взошло на западе, и близится час светопреставления. Или, может быть, ты почуял приближение смерти? Почему ты вдруг израсходовал столько денег на продукты?» Купец ответил: «Жена, не мешай носильщикам поставить все на место, а потом я отвечу на все твои вопросы». Когда носильщики ушли, он сказал: «Прости меня, жена, за скупость. С сегодняшнего дня все будет иначе. Отныне ты можешь есть и пить вдоволь, покупать красивые платья и украшения, раздавать милостыню нищим. И я тебя ни в чем не буду стеснять». И он рассказал ей обо всем, что с ним произошло. Ассирийская сказка «Три изречения». Жил известный купец. Он был богат и имел большую лавку. Однажды утром, открыв ее, он обнаружил, что деревянный локоть, которым он пользовался, сломан. Он сразу закрыл свою лавку, причитая: «Несчастье! Меня постигло несчастье! Все пропало!» Он вернулся домой к своей жене и сказал: «Жена моя, на целых 7 лет я покидаю тебя, уезжаю на чужбину. Если вернусь, хорошо. Но если по истечении 7 лет я не вернусь, все мои деньги, товары, склады, дома, все мое достояние перейдет к тебе. И ты, если захочешь, можешь снова выйти замуж». Купец со всеми попрощался и покинул родной дом. Он пришел в большой город и направился на базар. Там повстречался ему человек, который спросил у него: «Кто ты такой?» Купец ответил: «Я чужеземец». «Куда держишь путь и чем занимаешься?» «Хотел бы поступить в услужение», — ответил купец. Его собеседник сказал: «Я человек в наших местах известный. У меня есть виноградник, мельницы и много другого добра. Приходи ко мне, я найму тебя на 7 лет». И купец остался у этого человека. Он взялся ухаживать за виноградником. «О, владыка вселенной, — сказал он, — 7 лет я буду ухаживать за этим виноградником. И если виноград будет хорошо расти, значит, счастье ко мне вернулось снова». Что же он сделал? Взял 7 высохших кустов, посадил их у воды и сказал: «Владыка вселенной, если по истечении 7 лет эти мертвые ветки пустят корни,
я вернусь домой к своей жене. Короче говоря, на 7-м году эти кусты укоренились, и на них появились цветы и листья. Увидев это, купец был очень рад. Он почистил свою одежду, совершил омовение, воздал хвалу Богу и отправился к хозяину. «Позволь мне вернуться на родину», — сказал он. «Зачем ты уходишь? Если хочешь, я буду платить тебе больше. Не уходи». «Нет», — ответил тот, — «я должен уйти. Дай мне немного денег на дорогу». Хозяину, видно, очень не хотелось расставаться с хорошим работником, но тот твердо стоял на своем. «Что ж, воля твоя», — сказал хозяин. «Если ты решил идти, то иди с миром. Насильно тебя держать не стану». Короче говоря, хозяин рассчитался со своим слугою, а слуга попрощался с хозяином, с его женою и всеми домочадцами. Его путь лежал через базар. Тут он увидел человека, который выкрикивал: «Кто хочет купить 3 мудрых изречения? Кто хочет купить? Подходи!» Купец подошел к этому человеку и спросил его: «Что ты продаешь?» «Я продаю 3 мудрых изречения», — ответил тот. «Сколько хочешь за штуку?» «Каждое изречение стоит золотой». «Продай мне одно изречение». «Дай деньги вперед». И дал ему купец 1 золотой. А продавец изречений сказал: «Долготерпение спасает от многих бед». Купец остановился разочарованный. Он думал: где я могу применить это изречение? И не находил ответа. Отойдя на некоторое расстояние, купец снова вернулся к продавцу мудрых изречений и спросил его: «А что гласит твое 2-е изречение?» «Дай еще 1 золотой, тогда скажу». Купец неохотно дал золотой и спросил: «В чем же суть 2-го изречения?» «Никогда не давай гневу овладеть тобой», — ответил тот. Купец ушел, но не утерпел и снова вернулся к человеку, выкрикивавшему, что он продает 3 мудрых изречения. «Я уже выбросил на ветер 2 золотых», — подумал он. «Так выброшу и 3-й, но удовлетворю свое любопытство». Короче говоря, купец подошел к этому человеку и спросил его: «А что ты мне сейчас скажешь? В чем смысл твоего 3-го изречения?» «Дай сначала золотой, тогда скажу». Получив деньги, человек произнес: «Каждому приходит то, что ему нравится». Так гласит мое 3-е изречение. А теперь не жалей, что ты дал мне 3 золотых. Поверь, что эти изречения, если ты их применишь в жизни, принесут тебе пользу. Иди с миром». Купец купил лошадь, холодное и огнестрельное оружие, съестные припасы и верхом на лошади отправился домой. Короче говоря, он добрался до своего города, и стал он размышлять: если я засветло вернусь домой, то, возможно,
Для меня найдется неотложное дело, а я устал. Лучше вернусь домой ночью». Он свернул в одну из лавок и отдохнул там у знакомого. А когда стемнело, купец сел верхом на лошадь и в полночь оказался у ворот собственного дома. «Если я сейчас постучусь в дверь, — подумал он, — то дома могут испугаться. Лучше я привяжу лошадь к воротам и поднимусь на крышу, чтобы посмотреть, что делается в доме». Так он и сделал. Поднявшись наверх и взглянув в окно, купец увидел, что дома все в порядке. Горит ночной светильник, жена его спит. Но кто это рядом с женой спит? Ее любовник или новый муж? Но ведь еще не прошло 7 лет. Когда купец покидал свой дом, его жена была беременна, а он об этом не знал. В его отсутствие она родила 2 близнецов, но и об этом он ничего не знал. Дети были очень красивые и спали вместе с матерью. А он, глядя через окно, думал, что с ней спит какой-то мужчина. И он воскликнул: «Творец Вселенной, что это значит? Моя жена никогда не была распутной. Что с ней случилось?» Купец схватил свое ружье, чтобы одним выстрелом убить неверную жену и ее любовника. И в это мгновение он вспомнил, что купил 3 мудрых изречения, потратив на это немало денег. «Долготерпение спасает от многих бед», — повторил он про себя первое изречение и опустил ружье. Но спустя минуту он снова воскликнул: «Нет, я буду стрелять и убью их». Он взял ружье и прицелился, но в это время подумал: «Ох, сколько денег я потратил на изречение! О чем же говорит второе изречение? Никогда не давай гневу овладеть тобой. Стоит, пожалуй, призадуматься». Он немного успокоился и мысленно сказал себе: «Спущусь с крыши, войду в дом и окликну их. Они сонные, безоружные, полуодетые. Если жена меня обманывала с другим, я убью ее и уеду, куда глаза глядят». Короче говоря, он постучался в дверь. Слуги встали и спросили, кто там. Он ответил: «Хозяин этого дома». Они сообщили эту радостную весть его жене: «Наш хозяин вернулся». Жена и близнецы сразу проснулись. Мальчики встали, взялись за руки и подошли к отцу, а их мать села на стул и тревожно поглядывала на мужа. «Муж мой, почему у тебя такой озабоченный вид?» — спросила она. «Что тебя тревожит?» «Благодари Бога, что вернулся домой в добром здравии и дома все благополучно. Ты должен радоваться, что Всевышний подарил тебе 2 сыновей, красотою равных принцам». Услышав это, купец возликовал и обнял свою жену. Короче говоря, утром он пошел в свою старую лавку и увидел, что сломанный деревянный локоть снова цел. И вернулся он домой в отменном настроении. Спустя несколько дней купец отправился навестить своих знакомых и заметил, что все на улице суетятся, куда-то бегут.
Он спросил у прохожего, что здесь происходит, куда все торопятся. Прохожий сказал: «Разве ты не знаешь, что произошло у султана за время твоего отсутствия?» «Нет, не знаю», — ответил купец, «но хочу обязательно узнать». Он вернулся домой и сказал жене: «Хочу отправиться к султану и узнать, что там произошло за время моего отсутствия». Жена ему сказала: «Я очень огорчена, что ты хочешь идти к султану. Много ходило к нему молодых людей, но ни один не вернулся. Все сложили свои головы. У тебя много добра, ты счастлив, богат. Что тебе еще надо?» Она еще долго говорила, но он ее не слушал. «Если даже мне снимут голову, я не изменю своего решения», — сказал купец. Короче говоря, он отправился к султану. На полпути он увидел сидящего старика. «Куда ты идешь, сын мой?» — спросил старик. «К султану». «О, сын мой, не делай этого. Твой отец был достойным человеком. За его столом кормились десятки бедняков. И у тебя, слава Богу, изрядное имущество. Зачем же тебе идти к султану и рисковать головой? Зачем навлекать на себя беду? Зачем понапрасну терять жизнь?» «Дедушка, а почему я должен потерять жизнь?» — спросил купец. Старик ответил: «Сын мой, ты видишь, вдали стоит башня. Знай же, что она сложена из человеческих черепов. Это все головы бедных неудачников, искавших счастья. Они не смогли дать быстрый и правильный ответ сыну султана на его вопросы. И в ту же минуту им отсекали голову. Ты достойный и благочестивый человек. Зачем тебе понапрасну себя губить?» Короче говоря, старик долго уговаривал купца, но тот не послушался. Вообще он никого не хотел слушать. Плакала жена, плакали дети, плакали все родные и знакомые, но он пошел к султану. У входа во дворец он увидел большую толпу. Узнав, что он хочет идти к сыну султана, люди сказали ему: «Это дело плохо кончится, не сносить тебе головы на плечах». А он твердил свое: «И все же я пойду». Тогда ему сказали: «Когда войдешь, напиши письмо сыну султана и передай слуге. Тебя вызовут и зададут вопросы». Купец написал письмо и передал его слуге. Слуга отнес письмо султану, а тот, получив его, сразу распорядился: «Пусть этот человек войдет ко мне». Слуга вернулся и сказал: «Войди, сын султана хочет тебя видеть». Короче говоря, купец вошел к султану и поклонился. Сын султана пригласил его присесть. Он сел, оглянулся и увидел, что справа от него сидит красивая девушка, а слева безобразная лягушка. Сын султана сказал: «Я хочу задать тебе лишь один вопрос. Если ты мне на него ответишь, я сделаю тебя визирем
и ты будешь самым богатым и знатным человеком в моем государстве. А если не ответишь, прикажу тебя обезглавить. Мой повелитель, да исполнится твоя воля, сказал купец. Смотри, продолжал сын султана, сколько человек погибло до тебя. Смотри, сколько добрых молодцев сложило здесь свои головы. И твоя голова, если ты не дашь мне верного ответа, будет скоро там. И он указал на башню, сложенную из черепов. Купец ответил: «Мой повелитель, я не считаю свою жизнь более ценной, чем жизни тех людей, которые навсегда исчезли». И спросил его сын султана: «Скажи мне, кто красивее, эта девушка или эта лягушка?» Купец тотчас вспомнил третье изречение и ответил: «Мой повелитель, каждому подходит то, что ему нравится. Что нравится больше, то и красивее». В это мгновение лягушка превратилась в прекрасную девушку, какой она была когда-то. Ответ купца снял тяготившие над ней злые чары. Сын султана чрезвычайно обрадовался. Он воскликнул: «Вся моя власть, все мое достояние, все мои богатства отныне принадлежат тебе». Он сделал этого купца своим визирем. Затем он устроил большой свадебный пир и женился на красавице, которую купец спас своим верным ответом. Тут и сказки конец, и пусть вам приснится что-то волшебное. Сладких снов.